Вот одна такая чудовищно длинная баллада. Я знал, что меня приведут на тот окончательный суд, где все зарыдают и все оправдают, и все с полувзгляда поймут. И как же, позвольте спросить, он может меня не простить? Чего ему боли в холодной юдоле, где лук-то не просто растить? Ведь должен же кто-то, хоть Бог, отбросив возвышенный слог, тепло и отрадно сказать мне: да ладно, ты просто иначе не мог. И к уху склонясь к моему, промолвить: уж я-то пойму. Вот так мне казалось, и как оказалось, казалось не мне одному. Теперь на процессе своем стоим почему-то втроем. Направо ворота, налево горота, а сзади лежит водоем. И праведник молвил: Господь, я долго смирял свою плоть, мой ум упирался, вот и постарался, и смог я его побороть. Я роздал имение и дом, построенный тяжким трудом. Не чувствуя срама, я гордо и прямо стою перед вышним судом. Он смотрит куда-то, куда-то туда, где движется тут череда, и с полупоклоном, рассеянным тоном ему отвечает: да-да. И рядом стоящий чувак сказал приблизительно так: ты глуп, примитивен, ты был мне противен, я был твой сознательный враг. Не просто озлобленный гном, которому в радость погром. О, я был поэтом, о, я был эстетом, о, я был ужасным говном. Я ждал, что для всех моих дел положишь ты некий предел, но словно радея о благе злодея ты, кажется, не доглядел. Я гордо стою у черты, на фоне людской мелкоты. Доволен и славен, я был тебе равен, а может и выше, чем ты. Он смотрит туда в вышину, слегка поправляет луну, левее Сатурна и как-то дежурно: ну-ну, отвечает, ну-ну. Меж тем все темнее синева, все легче моя голова. Пришла моя очередь себя опорочивать, а я забываю слова. Среди мирового вранья лишь им и доверился я. Но вижу теперь я, что все это перья, клочки, лоскутки, чешуя. Теперь из моей головы они вылетают мертвы. Мой спич и не начат, а что-либо значит одно только слово: увы. Всю жизнь не умея решить, подвижничать или грешить, я выбрал в итоге томиться о Боге, а также немножечко шить. И вот я краил, вышивал, не праздновал, а выживал, смотрел свысока на фанатов стакана, на выскочек и вышибал. И что у меня позади? Да Господи, не приведи! Из 2 миллионов моральных законов я выполнил лишь не кради. За мной, о верховный Гуин, так много осталось руин, как будто я киллер по прозвищу Триллер, чьей пищей был кокаин. И все это ради того, что так безнадежно мертво, все выпало из слизни, осколки от жизни, которой живет большинство. И хроника этих потерь, я мнил оправдаться теперь. Прости меня, Боже, и дай мне по роже, я этого стою, поверь. Он смотрит рассеянно вдаль. Я, кажется, вижу печаль в глазах его цвета усталого лета. Хорошая строчка, и жаль, что некому мне, старику, поведать такую строку. Он смотрит и скоро взамен приговора ку-ку произносит ку-ку. И мы остаемся втроем, в неведении полном своем. Нам стыдно слюнтяем, что мы отвлекаем, подумать ему не даем. Но праведник дышит тяжко и шепчет ему на ушко: ну ладно, понятно, хотя неприятно, но, Господи, дальше что? И он, подавляя смешок, как если б морской гребешок, спросил его: Боже, а дальше-то что же? Да что, говорит, на горшок. И вот мы сидим на горшках, навек друг у друга в дружках. Зима наступает, детсад утопает в гирляндах, игрушках, флажках. Мой ум заполняет не то, что прожито и отжито, а девочка Маша и манная каша, и что-то еще из бортов. Но я успеваю вместить, что он и не мог не простить, и этого справа по имени Слава, что всех собирался крестить, и этого тоже козла, эстета грошового зла, сидящего слева по имени Сева, и третьего, кто он, не зна. Он всех нас простит без затей, но так, как прощают детей, чьи взоры при взгляде серьезного дяди пустого ореха пустить. Но краем сознания держась за некую тайную связь, без коей я точно подол подосрочный был совершенная мразь, уставясь в окно в полумрак, где бегает радостно так толпа молодежи, я думаю: Боже, а надо-то было-то как? Он смотрит рассеянно вбок, и взгляд его так же глубок, как тьма океана, но грустно и странно, как будто он вовсе не Бог. Он мне отвечает: вот так вот, и делает знак. Но этого знака среди полумрака уже мне не видно.